Rothel Pictures. Ты по-прежнему хочешь дать показания? А у меня есть выбор. Вот мое предложение. Ты все расскажешь нам. Фильмы Энсадаля. У меня есть 3 условия. Мы же договаривались, Микаэль. Разве я что-то подписывал? Хорошо. Одни сутки. А я не поняла, почему я здесь? Он замешан в ограблении на сумму в 60 миллионов. Только 4 человека, включая тебя, знают, что ты здесь. Прости. Я еще раз хотел увидеть тебя. Хватит с меня роли заложницы. Твоя жизнь — дерьмо. Свидетель. Для этих людей мир выглядит по-другому. Кто этот человек в балаклаве? Они сделают все возможное, чтобы спасти его. И что будешь делать? Мне нужна твоя помощь. И чем тебе помочь? Последний шанс. Держи себя в руках. Я писала целый год, а ты не отвечал. Я делаю это ради тебя. Украденные деньги так и не нашли, да? Нина, где телефон? Я тебе кое-что покажу. Если ему нужна ты, он скажет то, что ты хочешь услышать. Мне надоело, что мной манипулируют. Николай Костер-Вальдау. Биргер Йорт Сёрансен. Лерке Винцер. Якоб Хаумберг-Лохман. Кто ты, Михаэль? 3 условия. 18 мая.